Наступило утро. Пеппа с Джорджем еще спали в своих кроватках. Ой, уже утро. Пора вставать. Джордж, просыпайся, уже утро. Хорошо, Пеппа, я уже проснулся. Сейчас встаю. Ну, хорошо, я пока пойду почищу зубки. Пеппа с Джорджем умываются и чистят зубки. Я первая почистила зубки. Нет, я первый. Нет, я первая. Я первый, Джордж первый. Дети, скорее идите кушать уже. О, мама зовет. Пошли, Джордж. Пеппа с Джорджем пошли на кухню завтракать. Ух ты, мамочка, как все вкусно! А где же папа Свин? Папа Свин пошел на улицу убирать снег. Этой ночью был сильный снегопад и нападало очень много снега. Ух ты, Джордж, посмотри в окошко, сколько снега! Здорово! Мамочка, мама, а можно мы позавтракаем и пойдем на улицу поможем папе Свину убирать снег? Конечно, ребята. Кушайте и сейчас пойдем на улицу. Ух ты, здорово. Давай, Джордж. Да, Джордж есть. Спасибо, было очень вкусно. О, молодцы. Вы все скушали. Теперь можно собираться на улице. Здорово, Джордж, пошли. Идем, Пеппа. Вот, ребята вышли на улицу. Смотрите, а вон и папа Свин. Папа Свин, что ты делаешь? О, ребята, вы уже проснулись? Да вот, я уже все убрал и решил покататься на санках. Но что-то они у меня сами не едут. Ух ты, папочка, папа, покатай нас на санках. Конечно, Пеппа, Джордж, садитесь. Здорово, здорово, Джордж, побежали. Ну, держитесь, поехали. Ух, как весело. Ну, быстрее! Здорово! Как весело кататься! Здорово! Мамочка, давай теперь ты! Ой, Пеппа, я не знаю. Я уже большая для санок. Какая же ты большая? Садись, мама-свинка, я тебя тоже прокачу. Да, мамочка, садись. Джордж, давай теперь посмотрим, как мама будет кататься. Ну, мама-свинка, держись. Покрепче, поехали. Ой, как здорово, папа-свин. И в другую сторону. Ну как, вам понравилось кататься? Да, папочка, нам с Джорджем очень понравилось. О, папа Свин, и мне тоже очень понравилось кататься на санках. Да, жаль, что я не покатаюсь. Почему же? Давай мы тебе покатаем. О, наверное, вы меня не сможете покатать. Я слишком тяжелый. О, кажется, у меня появилась отличная идея. Смотрите, вон едет дедушка-пес. Дедушка-пес, стойте! Что случилось, Пеппа? Помогите нам, пожалуйста, покатать папу Свина на санках. А как вам помочь? Я уже все придумала. Подпишись.